Всем привет, с вами я, Вик15, и мы сегодня будем делать втокбук и будем собирать все кошельки и карточки. Ну, я надеюсь, ты поставишь лайк и подпишешься. Что тебе не сложно, но мне приятно. Ну, а мы начинаем. Я подумала, все-таки давайте их будем уже собирать. Я буду в свой дом. Так, я сделала себе новый домик. Я могу его сейчас обустраивать вот так вот. Вот это спальня родителей, это кухня. Ой, ну это типа, тут мы кушаем, а вот тут вот это все гостиная. Тут у нас кухня. И тут у нас моя комната. Ну, а тут ванна. Всё. Кстати, сюда сделала мазики такие прикольненькие. Вот такие. И ленивцев тоже добавила. У меня самое прикольное. Ну вот, ребят, короче. Поехали. Теперь, не поехали. Сейчас сказать, сейчас мы берем первую коробочку, и я уже знаю, как убрать. Я думаю, ребята, она нам, в принципе, поможет сегодня. Мы возьмем сразу несколько коробочек, чтобы было все нормально. Я возьму 4 коробки и отдам своей подружечке. От Токабука. Сейчас. Где она тут у меня? Вот она. Кстати, я в прошлый раз собирала все телефоны. И, кстати, я собрала этот цветочек. И вот. И она мне помогала. Вот, берем и пойдемте на первую локацию. Идем уже сразу на плановую локацию. Там их больше всего. На первый этаж в торговый центр. Мы ходим сюда. И мы идем сейчас вот сюда, листаем. Тут, ребята, у нас есть сразу кошелек и сразу деньги. Возьмем кошелек один. Кстати, у меня просто все руки заполнены этими коробками. Давайте одну коробку дадим Полине, а потом... А, нет, у меня есть идея. Я одну буду сюда эти карты складывать, а в другой буду складывать другое. Что это у меня тут застряло. Так, да ё-моё, ребята! Да что? Помогите. Все. Короче, тут у нас есть карта, она всегда проверяет, оплачиваются они или не оплачиваются. Да, все правильно. Пойдемте дальше. Идем на второй этаж. Кстати, забыла на первом этаже взять карточку золотую. Но я потом ее обязательно возьму и вам покажу. Тут у нас есть зеленая карта. Ну, типа обыкновенная такая. Дальше мы идем сюда. И тут, ребята, у нас тоже, кажется, была карта. Нету все-таки карт? Тут, что ли? Ну, тут, короче, нету этой карты. Ну, может, тут есть хотя бы. Тут тоже нету. Ну, ладно. Пойдемте уже в другую карту, но я заберу на первом этаже. Тут мы приехали, я тут забыл карту. Сейчас, где она находится? Ну, я вспомнила, ребят. Я вспомнила. Я пошла опять в отель, короче, там собирать эту карту. Я забыла, что она брала эту карту. Я опять забыла, что она брала эту карточку. Поэтому идемте и опять будем строить этот домик. Как вы знаете, уже отель, да? Вы же смотрели прошлую серию, я вам показываю этот лайфхак. И вот опять строим этот дом, чтобы собрать это все. И идемте опять на второй этаж. Сейчас вот. Сюда и берем золотую карту. Все. Наконец-то мы собрали и пойдем дальше. Дальше мы идем в Sea Life. Самое начало, и у нас тут есть карта. Нам надо ее, кстати, проверить. Да. Она работает. Вот все. Все работает. Классно. И отлично. Все, пойдемте дальше. Ну, где больше всего можно денег, карт. Я думаю, у нас и кошельки. Это в банке на первом этаже. Ходим сюда, на первый этаж. И берем нашего персонажика. Листаем налево. И у нас есть еще один кошелек, почти такой же. И есть еще сразу 2 банковских карточек. Вот, 2 карточек сразу. Вот. Я, конечно, это все выкину, чтобы не было ничего. А то меня заметят, что я типа все граблю. И потом я это все выкину, чтобы все было по местам. Проверим тут. Блин, у нас тут тоже есть кошелек. Как монстрик, он такой прикольный. Короче, вы тоже берите этот кошелек, он очень миленький. Ну и вот, кстати, проверяем тут. Нету ничего. Все проверяем. Сейчас, господи, сундуки. Сейчас все проверяем сундуки. Так, пока что я не вижу. Короче, нигде нету больше карточек. И так далее. Значит, мы идем сейчас
Раз вот так закрываете, открываете, так прикольно. Ну, короче, дальше мы идем на второй этаж, то есть на 56-й. На второй этаж зашли и листаем сюда. Тут, ребят, у нас есть кошелек вот этого рабочего человека. У меня этот кошелек попал в другой кошелек. Дальше нам надо, наверное, сейчас открыть секретку. Давайте на всякий случай откроем секретку. Может, там у нас что-то есть или нету. Сейчас проверим. Кошелек. Это кошелек? Это паспорт. Ну, тут ребят, у нас нету больше ничего. Ладно, пойдемте дальше. Мы листаем на бесплатную локацию и нажимаем на магазин. Когда мы сюда зашли, нам надо листать на самую последнюю локацию. То есть до самого конца. И у девушки есть вот такой кошелечек. Тоже красный, как и все остальные. Просто круто. Забудьте сегодня какой-нибудь хотя бы один новенький. Не новенький, а новенький. Ладно, пойдемте дальше. Ставим уже на плановую локацию и идемте в Робо кафе. Идемте сюда. И тут, ребят, у нас есть пока что, я вижу, одна карточка. И все. Давайте пойдемте теперь чуть-чуть отойдемте и